Холодный осенний ветер гонял по асфальту жухлые листья, а Влад стоял у стеклянного окна уличного кафе «Дайде Бургер». День выдался тяжелым, на работе, а начальник с утра был на взводе, еще и зарплату задержали. Он просто хотел тишины и еды. Усталость тянула плечи вниз, настроение в ноль. Он сделал глоток сладкого чая и уже собирался выбросить упаковку, как вдруг рядом раздался тонкий, почти шепотом произнесенный голос. «Дяденька, вы будете доедать». Влад обернулся. Перед ним стояла девочка, лет 6, не больше. Худенькая, с большими глазами и растрепанными волосами, в тонкой курточке и с огромными варежками, явно чужими. На ботинках засохшая грязь и порванные шнурки. Что, Влад даже не сразу понял вопрос. «Просто, я не обедала», – тихо сказала она, уставившись на недоеденный бургер, совсем чуть-чуть можно. Сердце у Влада болезненно сжалось. Он оторвался от еды, быстро вытер руки и присел на корточки. «Как тебя зовут? Где твои родители?» Девочка пожала плечами и опустила голову. Видно было, как ей стыдно. Он не раздумывал. «Пойдем, я тебе куплю что-то вкусное. Свежее, теплое». «Хорошо». Она нерешительно кивнула. Они вошли в кафе. Влад заказал горячий суп, булочку с курицей и чай с медом. Девочка ела жадно, будто каждую секунду боялась, что тарелку отнимут. Влад смотрел на нее и ощущал, как что-то внутри него переворачивается. Он еще не знал, что эта встреча изменит его жизнь навсегда. Девочка ела молча, сосредоточенно, аккуратно, но с жадностью, будто боялась, что все это – сон. Влад сидел напротив, не торопил, просто смотрел. Каждый ее жест вызывал странную боль, словно кто-то стиснул грудь изнутри. Он попытался говорить мягко, без давления. «А как тебя зовут?» «Маша», — ответила она, не поднимая глаз. «Ты одна. Где мама? Или кто-то, кто за тобой присматривает?» Девочка отодвинула кружку с остывшим чаем, уставилась в салфетницу и тихо сказала. «Мама умерла, а тетя, она ушла. Сказала, что скоро вернется. Я ждала. Долго, но она не пришла. А где ты живешь?» «Мы спали в подвале, там тепло. Но тетя сказала не рассказывать, потому что меня заберут в детдом». Эти слова она произнесла почти шепотом. В ее голосе была не детская тревога, а настоящая, взрослая боль. Влад не выдержал. «Слушай, Маш, ты сейчас в безопасности. Все будет хорошо. Ты просто не должна быть одна. Никто не должен». Он вызвал полицию. Объяснил, что нашел ребенка, который, вероятно, потерял опекуна. По голосу в трубке слышалось удивление, но пообещали приехать. Маша напряглась, услышав слово «полиция». «Только не детдом, пожалуйста. Я буду хорошей. Я все убирать буду, даже посуду», — умоляла она, обхватив руками свою миску. Влад опустился на колени рядом, осторожно положил руку на ее плечо. «Я тебе обещаю, тебя никто никуда не отдаст просто так. Пока я рядом, все будет хорошо». Он еще не знал, что впереди совсем непростая история. Но уже понял, назад пути нет. Через 15 минут в кафе зашли двое, участковый в форме и молодая женщина с блокнотом, представитель соцслужбы. Влад встал, объяснил ситуацию, отдал свои контакты и помог Маше одеться. Девочка крепко держала его за руку. Он чувствовал, как дрожат ее пальцы. «Мы временно разместим Машу в детском центре», — пояснила женщина, «пока будем выяснять, есть ли официальные опекуны. Вы можете навещать ее, конечно». Влад только кивнул. Маша смотрела на него с ужасом в глазах. «Вы приедете», — прошептала она, когда он помогал ей с курткой. «Обязательно», — твердо пообещал он. Влад молча пропустил участкового и женщину в коридор. Та осмотрелась с недовольным видом, будто искала повод для упрека. «Вы забрали Машу без разрешения», — заявила она, не глядя в глаза. «Я ее официальная опекунша, после смерти моей сестры. Это можно проверить. Я уже написала заявление. Дефис. Забрал?» — переспросил Владения. Она подошла ко мне на улице. Была голодная, одна, без взрослых. Я просто не мог пройти мимо. Это вы ее на улице оставили. Женщина смутилась, но тут же перешла в нападение. «Вам не понять. У меня 3 своих. Да, оставила на минуту, но она сама виновата, бегает, как не пойми кто». «А вы?» — повернулся Влад к участковому. «Проверяли документы?» «Она действительно опекун?» «Пока что нет. Данных в базе нет.
Только устное заявление. Мы начали проверку, ответил тот, окидывая женщину настороженным взглядом. И вдруг из коридора раздался тонкий голос. Маленькая фигурка метнулась в комнату. Это была Маша, с воспитательницей и соцработником. «Я не пойду с ней», — закричала она, прячась за Владом, «она меня била. Она меня закрывала в кладовке. Я не хочу обратно». Наступила гробовая тишина. Женщина побледнела. «Что ты несешь, гаденыш?» Соцработник немедленно вмешалась. «Мы сейчас же составим рапорт. Пока ситуация не прояснится, девочка останется под временным наблюдением». Маша вцепилась в руку Влада. Тот кивнул. «Пусть все будет по закону. Но я сдаваться не собираюсь». В этот момент он уже знал, он будет бороться за нее до конца. Процедура оформления опеки оказалась долгой и нервной. Влад прошел через десятки проверок, медицинское обследование, психологические тесты, собеседование с комиссией. Он подавал справки, собирал характеристики с работы, участвовал в слушаниях. А в это время Маша жила в центре временного размещения. Он навещал ее почти каждый день, приносил раскраски, читали книги, гуляли в саду. С каждым днем девочка раскрывалась, улыбалась чаще, научилась шнуровать ботинки и даже запомнила номер его телефона наизусть. «Ты точно меня не бросишь?» – спрашивала она однажды, крепко прижавшись к нему на скамейке. «Никогда, обещаю», – твердо отвечал он.